И еще раз привет. Сегодня я, как и обещал, буду выводить Чихаду. Чихада — это четырехэлементник. Он выводится с Аеникс плюс Усталос. Сейчас и проверим. Вот Чихада. Она сама стоит 200 реликвий. Так, ну что ж, будем пробовать. Заходим в питомник и пробуем. Это у нас вот Аеникс и вот Усталос. Пробуем первый раз. И получился Усталос. Не повезло. Она вообще, как сказать, у нее шанс 5% для выведения. Ну, сейчас попробуем еще раз вывести. Теперь Усталос плюс Аеникс попробуем. Опять не получился. Ну что ж, неудача. Ладно, всем пока, удачи.